Сейчас обсудим бронхиальную астму, а точнее ее клинические проявления. Часто пациенты приходят и говорят: меня беспокоит кашель, а еще у меня есть какое-то ощущение хрипов или свистов. Что это такое? И после полного сбора анамнеза я говорю пациенту: скорее всего, у вас бронхиальная астма. На что пациент мне очень часто отвечает: я знаю, как выглядит бронхиальная астма. У меня у мамы она была и у некоторых других родственников. Поэтому цель этого видео — донести, что симптомы бронхиальной астмы могут варьировать от просто постоянного кашля и до свистов и хрипов в грудной клетке, которые могут слышать окружающие рядом люди. Поэтому, если вас беспокоит частый кашель, который не проходит более 2 месяцев, ощущение свистов или хрипов, которые ощущаются в грудной клетке, а также одышка или, в принципе, тяжелая переносимость физических нагрузок, а также удушье при контакте с аллергеном, с холодным воздухом при физической нагрузке, рекомендую обратиться к врачу.